в теремочке живет? Кто в высоком живет? Я муха-горюха, а ты кто? Я мышка-нарушка. Пусти меня в теремок. А что ты будешь делать? Буду муку молоть, дрова колоть, печку топить, кашу варить. Одной жить хорошо, вдвоем лучше. Заходи, милости просим. Кто в высоком живет? Я муха-корюха. Я мышка-нарушка. А ты кто? Я лягушка-ква-квакушка. Пустите меня в теремок. А что ты будешь делать? Буду воду брать, огород поливать. Вдвоем жить хорошо, а втроем лучше. Милости просим. Кто там в теремочке живет? Кто в высоком живет? А ты кто такой? Ха, я? Ха-ха, я зайчик-побегайчик. Пустите меня в теремок! А что ты делать будешь? Я все могу делать. Могу по полю скакать, могу под кустом лежать, могу прыгать без заботы, если нет работы. Ну ладно, втроем хорошо, а вчетвером лучше. Мочки живет. Кто-кто в высоком живет? А ты кто такой? Я петушок, золотой гребешок. Пустите меня жить. А что ты будешь делать? Буду песни петь. Утром всех разбужу, на ночь спать уложу. Ну что ж, четвером хорошо, а в пятером еще лучше. Добро пожаловать! Высоком живет. Эй, кто в теремочке живет? Пожалейте странника. Возьмите на постой. Кто такой? Да я медведь косолапый. Ну, пустите меня в теремок. Ну, возьмите на постой.
бы рады, да только мал теремок. Тебе здесь ну никак не поместиться. Прощения просим. Да ничего, я уж как-нибудь. Да я уж где-нибудь. Да уж я куда-нибудь. Да уж я как-нибудь. Просторнее от трубы и тепло. Да куда тебя несет, окаянный? Да ты нас всех давишь! Простите меня, ох, виноват я, виноват я.